Вот такая у нас детвора рабочая. Подписались нам снять бампер. Артем и Илья. Да, Артем? Не трудно крутить гайки? Не. Учись. Умеешь крутить их? Крутил раньше? Да, крутил. Крутил. Велосипеды делал. Ага. А снимаем, друзья, мы для того, здесь вот вмятина получается, здесь вот тросом вмяли. Нам нужно снять бампер и это дело все выровнять. А потом будем его грунтовать и красить. Так что давайте, пацаны, дерзайте. Ну. Все. Ложи сюда на землю. Да? Все, сняли. Принимайте работу. Старая дедовская наковальня. О, братва, куда ушли? Идем помогать. Держать надо. Проголодалась, братва. Подожди. Артем! Моего веса не хватает. Слезай. Переставляй туда. Переставь туда, ставь. Это подвигай туда, ставь. Подожди, много же надо это. Что выше слезть, дай доску, он там лежит. Проси досточку. Подложи туда. Все, остановись. Слазь. Держи, там, держите по краям. Встать, вот эту доску положите. Не надо, держи по краям. Вот. Все. Так, держи ровно, так вот держи. Пускай. Ну, во. Вроде бы. Может, еще надо? Ну-ка, бери. Ставь туда. Сноси, ставь на место. Дальше, дальше, дальше. Подать. Трейлер. Пусть будет ровно уже. Так, погреем его, чтобы лес согнулся. Сейчас, друзья, будем снимать кузов для того, чтобы нам можно было подлезть с икрами. Там все зачистим, зашкурим, загрунтуем, будем красить. И для того, чтобы можно было подлезть было сзади кабины. Тоже зашкурим, подгрунтуем, где надо будет. И можно было все это дело покрасить, чтобы было красиво. Так, ну что, поехали. Ты давай, Игорь, там держи с той стороны, а я буду крутить здесь. Держи. Два нижних. Какой? Нижний самый. 19, по-моему. 19? Так, одно готово. У тебя ключ на 14.
все. Кузов висит идеально ровно. В воздухе. Все, у нас появился полный доступ к машине. Тягача делать? А? Тягача делать? А, ставим седло от этой машины и вперед. А седло уж есть, по-моему. Седло? Нету седла. Было уж. Можно трансмиссию разглядеть. Да, 5 карданов стоит, а? Поросенок. Сейчас поросенок. Один кардан сюда, другой туда. Тут заодно у нас травит воздух с ресивера. Походу он проржавел. И идет утечка воздуха. Вот этот кум, который у меня стоит на машине, я оставил уже таким же самым макаром. С одной машины мы сняли вот таким образом и поставили на мою машину. Не надо искать кран. Будет кран, не будет кран. Когда приедет, что приедет. Подняли, все, зафиксировали, висит. Не переживайте, он не упадет. Ремни, 20-тонные ремни зацеплены. Хотел, друзья, поставить вот такие вот широкие колеса от БРДМа. Ну, как у меня стоят на шишиге. Но сюда они не помещаются, на заднюю телегу. Здесь очень короткие штанги, здесь вот рука даже не пролазит между колесами. Нужно брать реактивные штанги 1.131, и потом уже можно будет упихнуть резину БРДМ на расширенных дисках. И будет бомба. Какая-то из конструкция интересная. Кабина крепится не жестко, как-то на пружинке, хоть пружины стоят. Там одна пружина, здесь две пружины. Здесь при желании можно поставить пневмоподушки. Даже одну поставить пневмоподушку здесь можно. И кабина будет мягкая. Передок сделать на сайлентблоке, а зад на одну подушку поставить. Снимаем крыло. Опа-на! Здесь тоже будем все защищать и красить. Но для начала нужно отрегулировать клапана. Чтобы к ним подлезть, нужно снять защиту. Если там к 6-му, 5-му, 4-му можно подлезть, то к 1-му, 2-му, 3-му практически не подлезешь руками. Ну что, друзья, закончил я регулировку клапанов. Останется мне немножко подкорректировать зажигание. Чуть-чуть позднее поставить. А так по двигателю все выполнил. Порядок работы рядной шестерки 153 624. Если кто не знает. Выставляем верхнюю мертвую точку на маховике. И потом последовательно крутим ручку на 90 градусов. И регулируем клапана 0,20, 0,25. На этом двигателе клапана были зажаты вообще. На двух цилиндрах вообще не было зазора. Как он ехал, как он работал, я не знаю. Я их отрегулировал, завел. Потом опять заглушил. И опять все проверил. Один клапан немножко был расслабленный. Подрегулировал его. Все. Стук прекратился. Проверил все опять. Все в норме. Сейчас ставим крышки назад. Ну что, друзья, попробуем сейчас его завести после регулировки клапанов.
Сейчас пусть прогреется. Шепчет. Все, открыли полный доступ. Сейчас будем зачищать мотор. Покроем его грунтовочкой и будем красить потом. Надо снять радиатор, скорее всего. Заменить все патрубки на свежие. Ну и покрасить здесь все. Зачистить и покрасить. Друзья, не зря я снял этот технологический этот люк для чистки цилиндров. Как я предполагал, там все забито ржавчиной. Можете в этом убедиться. Даже вот между цилиндрами забито. Здесь между цилиндрами более-менее. Здесь тоже там дальше забито. Шестой вообще забито все. Вот видите, какая прокладка. Она вся сржавела. Рано или поздно это все потекло бы. Так, моя задача все это дело вычистить. Ну что, вот снял я радиатор с машины. Всю машину раскурочил, ё-моё. Но опять же не зря. Нижнее крепление радиатора, вот эта рамка, она вся сгнила. Вот что от нее осталось. Одни угольки. И походу вот здесь вот в радиаторе трещина. Не походу, а трещина здесь вот идет. Вот она видно. И видно, что-то когда-то клеили ее. Сейчас надо все это взламывать. И все запаивать полностью. Так что такие дела. Что, занимаемся дальше. Чистим наждачкой. Друзья, поднял я баки выше. Вот видите, правый бак уже поднят сантиметров, наверное, на 15 хороших. Здесь у нас слева получается вровень с рамой, а там уже где-то сантиметров 15 ему. Не знаю, для каких целей это было все занижено. Я убираю вот эти кронштейны. И крепление бака я сажу на штатные отверстия. Они подходят все один к одному. Не надо ничего сверлить, пересверливать. И баки у нас получаются выше. То есть получается у нас вровень с подножкой. Вот так вот получается. Да, сантиметров 10, наверное, точно. То может и больше. Выглядит у нас с правой стороны уже. Бак я уже снял. Раму там я зачистил. Сейчас надо будет мне бак тоже зачистить наждачкой. Подготовить его под краску. И будем потом красить. Сразу заметно, да? Какая высота. Благо нам позволяет кузов поднять бак выше. Вот он, кронштейн на штатных отверстиях. Снял, друзья, центрофугу. Почистил ее. Там было миллиметров 5 гуталина. Всего-навсего. А так чистенько все. Вот это вот произведение искусства. Гениальная какая, да? Не надо фильтра менять. Снял, почистил и все. Мне этот звук прикалывает, когда машину глушишь, моя такая центрофуга крутится. Покрасил я движок уже, как вы видите. Сейчас нужно будет заменить краник сливной. Течет у нас он. Буду я, друзья, сейчас прямо мудрить насос ставить гидроусилителя. Надо сразу переделать на гидроусилитель.
Потому что это не езда. Сильно очень туго руль крутится. Будем сразу мудрить. У меня есть насос вот новенький. И сейчас мы его забомбим на двигатель. А потом уже найдем сюда сам ГУР. Возможно, от бычка, наверное. Ну, какого-то сделали, бычка, можно найти, посмотрим, будем искать. Ну, пока все.